Если мама тебя не научила мыть холодильник, то я тебя сейчас научу. Современные холодильники имеют систему No Frost. Эта система предотвращает образование льда в морозильной камере, но не избавляет от необходимости ее мытья. Поэтому достаточно освободить холодильник от продуктов, обязательно отключаем от электричества и ни в коем случае не используем едкую и агрессивную химию. Не забывайте, вы там храните продукты. Вот такая паста отлично подойдет для этой цели. И запахи хорошо удаляет, и после нее холодильник выглядит как новый. Перебираем все продукты, которые сильно давно залежались и непригодны для приготовления, убираем. Пару простых шагов, и твой холодильник без постороннего запаха и грязи. И не забудьте обратно включить холодильник. А если было полезно, поставь лайк и не забудь подписаться.